Ой, здравствуйте. Здравствуйте. Поджигай, Абдулла, поджигай. Абдулла, поджигай. Значит, это у нас первый розжиг камина. Он технологический, он нужен для того, чтобы высох герметик. И такой черный для проверки дымохода. Сборка сейчас идет. Ну, вообще, как бы такой тестовый поджог. Сейчас я покажу. Вот это дровишки. Так. Дым немножечко сюда. Чего сюда? Потому что Тебе... жарко на улице. А то как в этом, в жмурках-то каминщика сожгли. Вот. Вот здесь вот. А, это он, когда люк закрывал. Сейчас посмотрим. А вьюшка открыта? Открыта. Внизу на себя. На себя. Так это сразу банькой запахло, друзья. Сразу шашлычками стало попахивать. Стекло. А на чем мутнее это потом Это перестанет? испарение идет. То есть, как, я не знаю, как конденсат появляется. Потом-то уходит, да, он? Да, он быстро уходит. Ага. Обливает, когда. Угу. Все, побольше было. Или что, не разгорелось еще? Там труба еще, видишь? Жара на улице-то. Нет, пламя-то создает. Вот так вот. Ходишь, что бензин сюда шел? А, мы другой. Это на кухне у них было, мы взял, оставили печку. И не надо ее открыть. Это ты зольником приоткрыл, да, и Да, смотри. да. Он как бы дал тебе Если, допустим, как бы... ну, много кислорода, больше огня он дал. Тут зольник так можно открыть, а у меня вот, допустим, нету, это, я дверьку приоткрываю. Штучки есть. Можно дверьку приоткрывать немножко. Ну, шармон просто, шармон. Вот, все. Как в английских сироперовских домах. Нет, ничего не Это ты сейчас призакрыл, да? Это закрыл. Сейчас он что, горит за счет верхнего, да? Он успокаиваться должен. А ты открой, что он тихо так, тихонько. А у нас костер маленький там. Дровишки там, конечно. Ладно, это было 3 минуты счастья про новый камин. До новых встреч, до новых встреч, до новых встреч.